Чи справді в Молдові розглядають ймовірність екстрадиції українських чоловіків. А ви знаєте, так да угу. да, угу. Може бути такое, вполне. Чи зростуть податки в Україні наступного року? Знаєте, щоб вот прям так виросли. Это целенаправленно, видите, делается на разрушение экономики. Прям целенаправленно кто-то работает на разрушение бизнеса и экономики в Украине. Да ну, по итогу выраст... это мы и так понимаем. Ну я не знаю, этому беспределу будет положен конец. Чому Туреччина та Вірменія всіма силами намагаються зараз нормалізувати відносини, та чи повязано це з війною в Україні? Тут більше з Москвою повязано. З Росією, правильно сказати. Ну, Кремль у мене з Росією. так правильно. Uh... Ну, тому що, смотрите, там, в том регионе, мне уже не один раз показывают карты, что может искусственно. Разгореться конфликт искусственно. И достаточно мощно охватить другие страны. Чому Данія призупинила військове співробітництво Дійсно, бачите, зупинила. Ну, остановила. За... Про кремлевские какие-то взгляды, про российские, ну что-то вот связано с интересами России. Грузия очень сейчас опасная. Правительство Грузии ведет очень опасную игру. И Грузии стоит до шага войны, внутреннего конфликта и поглощения территории. Очень ситуация. Чи причетні Українські спецслужби до масштабної пожежі на оборонному підприємстві НВО автоматики імені Семихатова в РФ? Кто-то? Какая-то сторона, незвісно, до цього причастна однозначно. Чи справді Центробанк РФ планує перейти на розрахунки повністю в криптовалюті? Ні, Перша карта говорить ні. Ну, ну, даже если они и попробуют, допустим, предположить, у них это не получится. Не знаю, каким, почему. Ну, что-то так вот. Украина полностью забеспечена ракетами для F-16. Ну, смотрите, а как бы сначала а, проявить хитрость, да? А, ну... Не дать нужного количества, но в принципе ракеты будут вот так я вам скажу. Хотя будут прилагать усилия, чтобы их было по минимуму. ]pers戴. Чи справді Україна готує власний повноцінний мирний план до другого всесвітнього мирного саміту? Готовит это бесит Москву. Москве не нужен мирный план, им надо подвесить войну в Украине. И из этого мирного плана, если мы говорим, допустим, ну, каких-то мировых лидеров, которые сейчас очень много это все обсуждают, пытаются один пунктик вычеркнуть, второй пунктик вычеркнуть, третий пунктик заменить. Ну, вот в таком плане. Он есть уже этот план. Только его пытаются переделать на свой лад. Все кому не лень. Что погодится Чехия на створение військового легиона с украинских біженців? Это еще неопределенно. Неопределенно. Но здесь есть какой-то момент, если правильно, как это правильно все поставить, правильно все спрогнозировать это было бы достаточно, достаточно правильное действие. Давайте так, шанс есть такой. Может, за счет метода как это, ошибок, да, проб и ошибок у них должно получиться. В принципе, задумка интересная. По итогу может получиться. Но не сразу. Чи дійсно завершила розробку ракеты искандер 1000 яка може подолати відстань до 1000 кілометрів? Ну, смотрите, да, как бы да, они работают, да, они что-то делают. Конечный итог меня смущает. Ну, это очень маленькая партия. Есть вообще у них такая ракета? Ну, кричать будут, что там, да, там вообще, там супер. На самом деле это маленькая партия. Их там ограниченное количество. И то их надо доработать. В принципе, ответ ⁇ да, но еще доработать, доделать. То есть, в России с колоний массово возникают политические вязни. Уходят, да, у карту ухода. Длительное время. Не выдерживают, не выдерживают, как это сказать, тех действий, которые над ними производят. Уход в иной. Ну, негативные действия, смущание над ними. Да. Так это долгое время продолжается. Это ж не только. Там же расследование было еще. Это было над зэками, а над, как это сказать, политзаключенными. Они еще больше смущаются. Чому з території Росії масово видворяють іноземців? Бояться внутрішнього конфлікту. Он Все равно будет. Чи піде Україна на поступки щодо транзиту російської нафти через свою територію? А, ну, Велічество ограничить отакою впечатлення: количество і об'єм, як правильно сказано. Чому Індія наполягає на своєму посередництві в мирних переговорах між Україною та Росією? Ну, Индия хочет быть, как это правильно сказать. Ну, участником, что ли, вот этого мирного плана, или э, показать свою значимость, ну, то есть в таком плане. Показать свою значимость, вот так вот. Что они тоже что-то решают, что они тоже прилагают усилия. Или поднять свою планку, или поднять свою значимость. Вот что-то типа такого. Что запроводить в Украине экономичное бронирование до конца року? Оно не будет так работать, как надо. Видите, я думаю, что нет. Потому что тут опять же, тут кроется обман. Пока у нас э, вот эти законодеятели присутствуют во власти, E, Нічого справедливого для народу України не може бути. Пом'яєте там вечно з-подздевочка і з підтекстом для себя, для себе, для себе. Ну, даже здесь карта с этим будет покончено. Чи підпише Україна та Греція безпекову угоду протягом місяця? не, она может оттянуться. Тут вообще такая карта выпадает. Тяжело сказать. Тут играют многие факторы. Но на протяжении месяца я не вижу. Хотя всякая может быть. Чи посилять ППО на Полтавщине найближчими тижнями? Ну да, смотрите, какие карты выпадают. Ну. Чому Фінляндія почала наполягати на переговорах між Україною та РФ? Ну я не знаю, они смотрят со своей колокольне. Но нельзя договариваться с з, з Кремлем сейчас. Никак нельзя не вести, особенно с теми, кто сейчас в власти в России. Это видите сразу карта говорят, это обман, это обман, это ведение в обман, это ни к чему не приведет. Час правде украинские беспилотники уже сдадутся долетать за полярный коло. Ну в принципе, ну за полярное, не за полярное, но на очень-очень длительное расстояние, да, есть такое у нас. Очень длительное расстояние. И причем еще они и невидимые какие-то. Ну, или плохо видимые.